Ми продовжуємо роботу по пошуку збирати матеріали для документальної стрічки, яку згодом весь світ. Фашисты приехали. Заходите. Да как заходить? Я не могу. Я хлеба привез. Ну, спасибо вам. Уже спасибо. не фашист сегодня, не? А? Сегодня уже не фашист? Не. Не, уже все. Сегодня нормально. Вы таких фашисты не были. Сказать вам, что с нашими городами? Это Бахмут. По вашему э Артемовск. Артём. Это вот так вот выглядит город. Это вот так вот выглядит город. Это освободили русские. Вы говорили, что мы сами себя бомбим. Вот так вот выглядел город, пока была Украина. Это Бахмут, да. А вот, вот так вот выглядело. Ну вы покажите мэри, Мариуполь, как строили. Кого? Кажут, там ясно, мои и дома только построили. Мариуполь. Вот вам Мариуполь, как выглядит. Сейчас, когда? Что это отстроено? 20 тысяч людей убитых. Что там отстроено? Ну, вот, вот так вот Мариуполь выглядит. Понятно. Вот так выглядит. Надо показывать по телеку. Ага. Ставлю, ну, мы телевизор только видим и все. Я, так я вам ага. рассказывал, что вас 20 ага. лет обманули. Вот вот правда живая. Понятно. Вот выглядит Мариуполь. Понятно. Это не город, это братская могила. Тут убили очень много людей. Да, очень я, много. Невоенных. Гражданских. Гражданских людей. Гражданские. Культуры. Вот мы, при чем здесь люди такие, что мы... Кто мы такие? Да, Они вот Вон хлеба, глянь, нам привезли и батон. Молодцы. За это большое спасибо. видите? Это да. киевская больница, Даже где интересно. лечили детей больных на рак. Ударили ракеты баллистической в отделении, где лечили детей от рака. Посмотрите зачем? Ну, при чем Ну, сказали вам по телевизору, сказали, что это там были военные, это детская больница. Да уже телевизор сколько не смотрит. Это было еще, когда у вас работал. Это, был это июль. июль месяц. Ну, нам такого не показывали, мы такого не смотрели. Смотрите. Вот люди сутки разбирали каждый кирпич, чтобы спасти детей, которые там под завалами остались. Сутки разбирали. У меня знакомые всю целый день, вернее, служили, а всю ночь разбирали, пошли, чтобы детей спасти. Но вам расскажут, что мы детей едим и разбираем детей на органы. Вот, посмотрите. Это то, что вот осталось в этой больницы. Так вот дети вот выглядели. Вот, посмотрите, а вам рассказывают, а вам показывают. Вот. Такое вам показывают, что они творят. Причем mm -hmm. ну, oh, здесь детки. Смотрите. А вам рассказывают, что мы едим mm -hmm. детей. Бодрик. Так сейчас будет Бахмин. Освобожденный освободили. русскими солдатами. Так выглядел до войны. А зачем его освобождали? А я не знаю. От кого его освобождали? От украинцев. Ну это же украинский город. Да. Ну а зачем было его освобождать от украинцев? Ну я не знаю. Вот. Ой. Вот освободили. Я вообще не пойму. Вот вы мне объясните одно. Значит, я бы хотела даже этот вопрос спросить у Утина. Ну, Называется СВО. Какое СВО? Это война? это война. Это война. Это не СВО, это не специальная операция. Нет, это не специальная военная операция. Ну, смотрите, вот был город. Вот потом он выходил. люди как он выглядит теперь я бы хотела чтобы вы знаете что с ним обращение к шклееву к нашему главе администрации давайте снимем ними вдвоем бы... запишемся так. ну вы и я давай давай готовы я хочу обратиться к главе администрации Казатовчего сельского совета Шкляеву Александру Викторовичу. Александр Викторович, почему вы не вывезли людей? Почему в казачьей лодке осталось 150 человек, взрослых вместе с детьми? Это один вопрос. Второй вопрос. Вам было указано, чтобы э, вот во время военных действий были почищены все колодцы. На это были выделены деньги. Выделены, это было занесено в бюджет. Почему ни один колодец не работал? Когда пришли военные, нам негде было напиться воды. Мы пили воду из речки, и это на вашей совести. Я так думаю, Александр Викторович, что вам не стоит возвращаться назад, если в случае, ну, как бы наши вернутся, то вам не надо сюда возвращаться. Вам люди не простят этого. Все. Провели дуже велику просвітницьку роботу, і на сьогоднішній день, після місяця майже роботи, просто видно вже результат. Люди розуміють, люди бачать, що весь час їх обманювали. Їм просто відверто присали. Сьогодні записали навіть звернення до губернатора Ксуженського району. Це також важливо, тому що люди розуміють, що вони обмануті, кинуті, кинуті владою, кинуті державою, і що вони нікому на сьогоднішній день, окрім Збройних сил України, дійсно не потрібні. Дуже важко спілкуватися з людьми, розуміючи те, що їхні сини, їхні чоловіки воюють на Україні. Можливо, хтось і причетний до вбивств, до розстрілів, мирних громадян. Але ми тим і відрізняємося від Казахстану тим, що ми люди. И це дуже важливо.